Эта история началась здесь, возле кинотеатра «Унион», который мы сейчас называем «Родина». Во время войны сюда со всех уголков Казани, надев самые нарядные свои платьица, спешили девушки. Несмотря на то, что город был затемнен, а в поздние часы транспорт не работал. Видимо, молодость все равно брала свое. Перед началом сеанса в кинотеатре играл джазовый оркестр. Основной состав танцующих – молоденькие девчонки, отработавшие днем очередную напряженную смену. Зачастую танцевали на пару друг с другом. Кавалеров не хватало. Фаузия старалась не пропускать таких вечеров. Танцы были ее страстью. Она даже шутила: «Выйду замуж только за того, кто хорошо танцует». 42-й год. В фойе играла музыка, и вдруг в толпе подруг Фаузия услышала знакомый голос. Я близорукая, а на танце, конечно, очки не одевал. Он сзади подошел и мне говорит: «Фая, это вы?» «Батюшки, Миша». «А, здравствуй, здравствуй, здравствуй. Как там, ничего?» «Да, вот, пришлось мне опять в Казань приехать», он говорит. Я говорю: «Как ты в Казань-то попал?» «Ну, он сейчас тут он сразу, но я вижу, он раненый, у него костыри, на костырях». Я говорю: «А почему ты сюда-то это?» Он говорит: «Ну как же, а где я тебя найду, кроме танцев?» Ну и посмеялись, все, пошутили. Я, значит, пошла туда. Вот так у нас началось знакомство. Снова. Фаечкиным кавалером оказался ее давний знакомый Михаил Девитаев. Они вместе учились в речном техникуме. Правда, Михаил, приехавший в Казань из Мордовии, из села Торбеево, занимался еще и в аэроклубе. Все друзья знали, что он мечтал стать летчиком. После техникума в 1940 году Девитаев закончил Чкаловскую военно-авиационную школу под Оренбургом. В 1941-м, с начала войны, летал на истребителе. Ранение вновь привело его в Казань. Время пребывания Девитаева в Казани заканчивалось. И вот однажды он попросил, чтобы Фаечка принесла спирт с работы. Якобы нужно на свадьбу другу. Когда Фаузия Хайрулловна пришла, она увидела во дворе сватов и плачущую мать. К этому времени Фаузия работала в Институте микробиологии, хотя мечтала быть историком. Война внесла свои поправки в планы людей. Но в историю Фаузия все-таки попала, потому что судьба назначила ей встречу с необыкновенным человеком. Он мне говорит: «Фая, ну сколько я буду ходить?» Он мне говорит: «Пойдем в ЗАГС». А я: «Ну как всегда, ну я такая гордая, знаешь что?» Я говорю: «Да». Я говорю: «ЗАГС, чего я в ЗАГС пойдем?» «Ой, какая ты глупая», он мне говорит. «Мало что в жизни может случиться. Я хочу, чтобы мы были с тобой официально женаты».
Ну, я говорю, хорошо, пойдем официально. И там женщина, которая регистрирует, и говорит, ой, да что это такое? Это первый случай, чтобы татарка и бордова, эту я, говорит, еще никогда не видела. А он так и говорит, ну, не видишь, вот теперь смотрите. Все. Но я вообще никогда не... Вы знаете, вот такая семья у нас была, мы вообще не интересовались, что такое национальный вопрос. После ЗАГСа, как полагается, молодые сфотографировались на память. Фаузье Хайрулловне повезло. После ранения Михаилу Девитаеву пришлось летать на самолетах по 2 в составе частей санитарной авиации. Эти самолеты собирали у нас в Казани. И Девитаев в год по нескольку раз приезжал в командировку принимать новую партию самолетов. Эти дни были для его жены самыми счастливыми. В 1944 году Девитаева нашел его бывший командир эскадрильи Бобров. Такой летчик и на ПО-2 и добился, чтобы Девитаева перевели в 104-й гвардейский истребительный авиаполк Первого Украинского фронта. Не любил Михаил Петрович 13 числа. 13 июля 1944 года его истребитель был сбит, а летчик с тяжелыми ожогами попал в плен. В Казань Фаузье Девитаевой перестали приходить письма с фронта. Ко всем гадальщикам бегала. Какие только есть гадальщики. Все говорили, что живой. Все живой. Ну как, во время войны все так были. Не только я такая была. Нет человека. Одним говорили, что он умер, другие говорили, там нет, я не знаю. Ну вот, я, значит, гадальщику. Значит, но он мне сказал, что он живой, что он вернется. Еще сказал, что у меня 3 детей будет. Только через год, в мае 45-го, Фаузья Хайрулловна наконец получила письмо от мужа. Он жив. Остальные подробности при встрече. Михаил Петрович Девитаев, гвардии старший лейтенант, командир звена истребительного авиаполка, совершил 180 боевых вылетов. Лично сбил 9 вражеских самолетов. Как вел себя в плену Мордвин, а это позывной Девитаева, рассказывают сохранившиеся протоколы допросов. В одном из них свидетельство о его расстреле. Но в концлагере, куда направили Михаила Петровича, удалось заменить бирку смертника. В феврале 1945 года Михаил Петрович Девитаев с группой военнопленных захватили новейший немецкий самолет и совершили побег из концлагеря на острове Узидом. Это было одно из самых секретных мест Германии. Здесь производились и испытывались снаряды Фау-1 и Фау-2. Ситуация чрезвычайная. Смотрю, немцы у самолета
стремянки перетащили с одного крыла другого, что-то по-своему говорят. Мы полежали, думаем, вот все, наш конец. Сейчас увидят нас. Но они пошли в столовую. Мы переждали, потом с обратной стороны капонира заходим. Пока еще немцы еще идут, а мы уже решаем, как забраться. Снутри нам удается открыть самолет. Мы, значит, туда в самолет. Сел я в кабину, завожу левый мотор, тут же правый мотор. Начинаю прогревать. И надо было добраться до взлетной полосы. А там взлетная полоса вон была. Взлетная полоса. А здесь рулежная дорожка. А по сторонам право-слева Мессершмитт и Фокке-Вульфы стоят, которые по готовности номер 1. Я думаю, они же меня увидят в полосатой форме. Я тогда решаю все с себя снять и остаюсь, еще мать меня родила. Начались игры со смертью. Самолет могли сбить и немцы, и свои. Лучшие летчики Люфтваффе бросились вдогонку Девятаеву, но он летел к своим. Однако прием на территории, занятой Красной армией, был совсем не таким, как ожидалось. Пристрастные допросы советской контрразведки, подозрительность и недоверие. Девятаев понимал, что в условиях конца войны иначе было нельзя, но в глубине души надеялся на высшую справедливость. Друзей, которые бежали вместе с ним, отправили в штрафные батальоны. С войны они уже не вернулись. После победы, как и все, Девятаевы стали налаживать свой быт. Думалось, все трудности и страхи остались позади. Но Девятаев оказался в другом плену – плену подозрительности. Работы для человека, побывавшего у фашистов, не находилось. О возвращении в авиацию и речи быть не могло. Он был согласен на любую работу, но везде отказ. Человек, проявивший мужество в экстремальной ситуации, оказался бессильным. И тогда Фаузия Хайрулловна посоветовала мужу пойти в Казанский речной порт. Прихожу, что случилось? Он меня обнял. Вот тут он обнял. И заплакал. Ну как он заплакал, у него слезы капают. Я это видела у него. Вот первый раз я видела. За все время. Он никогда вот не мог он там свои показывать там эмоции, да? Он вот как маленький вот берет, так он эти, вот так вытирает, значит, вот так. И вот тут он меня обнял и говорит, я завтра выхожу на работу. Я говорю, ну и хорошо. Я говорю, ну, наконец. Я дежурный повар. Да, я говорю, да черт с ним. Хоть с кем угодно, иди только на работу. По Волге ходили речные трамвайчики. Казанцы любили эти водные прогулки по выходным. Капитанами на них назначали бывших фронтовиков. После испытательного срока и Девятаеву предложили пересесть на судно. У причала его ждал списанный буксир «Огонек». Я ему говорю, Миша, я же 7 зарплаты прибавили. Я говорю, а тебе, я говорю, не прибавляет. Почему? А у меня тоже агентура была. Здесь вчера это девчонки все, знаете. Ну ладно, я, значит, говорю, Миша, 7 дали.
Ну и ладно, он говорит. Я говорю, ну ты иди к солдату. Пусть я это прибавить зарплату. Что ты, хуже других, что ли? Он пошел. И говорит, вот сами судите, какой он человек после этого. Он пришел к солдату. И он говорит ему, скажи спасибо, что мы тебя пленного держим. Это 55-й год. Ну ладно. Пришел не в себе и сказал, если только ты еще раз будешь командовать, ты будешь мне говорить то, не сметь меня. 12 лет после войны Девятаева провожали подозрительным взглядом. 12 лет вздрагивала от ночного стука в дверь его семья. В стране продолжались репрессии. Но даже самые тяжелые тучи рассеивает свет надежды. В семье Девятаевых подрастали сыновья Алексей и Александр. Мальчишка, я разбил сразу несколько стекол. А это середина 50-х годов. Стекол не было, они были дорогие. И представьте, вот женщины, моя бабушка, мама, я жду наказания. Отец возвращается с тяжелой вахты из речного порта. И вот его встречают. Отбор такой на улице Чехова. Старый был домик, где мы жили в полуподвале. И вот ему рассказывают всю эту историю. Он проходит мимо меня, спускается в наш вот этот полуподвал, достает из чулана инструменты и идет на чеховский рынок, берет стекла и вставляет их в стекла. И ничего не говорит. Он в первую очередь старался быть крайне спокойным. Хотя внутри это была очень деятельная натура, и не только внутри. Я говорю о том, что вторая его черта характера – это, конечно, невероятное трудолюбие и трудоспособность. Особое отношение в доме было к хлебу. Голод в плену забыть было невозможно. Михаил Петрович Девятаев сумел воспитать в сыновьях работоспособность, честность, отзывчивость. Качества, без которых невозможно состояться в жизни. Когда сыновья выросли, они выбрали медицину. Мы с ним пошли в музей Красной Армии. Ну, любопытно. Ходим, значит, смотрим все, там все. Тогда же на другом месте же он был. Ходит он, ну, там герои, портреты, там все. Ты знаешь что, мать? У меня ведь тоже здесь будет мой портрет, он говорит. Я говорю, дай Бог. Ну, а что я могла сказать? Однажды в квартире Девятаевых появился гость из Москвы, писатель Ян Винецкий. Всю ночь вспоминал летчик свою историю. А на следующий день провожал писателя с большой надеждой. Начались месяцы ожидания. И вот в 1957 году в литературной газете была напечатана статья Винецкого «Мужество». Она заканчивалась словами: «Сколько в нашей стране таких героев, воспитанных партией?» Это не совсем так. Каждый подвиг требовал от человека самоотверженности и решительности. Но история Михаила Девятаева уникальна. В этом же году Михаилу Петровичу вручили золотую звезду Героя Советского Союза.
И в этот же год, как и было предсказано, Фаузия Хайрулловна родила девочку, третьего ребенка. «Моя звездочка» называл дочку Михаил Петрович. Его всегда приход – это праздник, вот, потому что с ним было очень-очень легко, понимаете. Он был человеком, который никогда не читал нравоучений, никогда не учил, никогда на людей не давил. Вот. И вот эта вот легкость, какая-то необыкновенная доброта его, она всегда ощущалась. Но, понимаете, я же была, я как ребенок, я этого очень не понимала. То есть я не понимала, потому что мне не было сравнений. Вот когда я выросла, когда, скажем, у меня стала своя семья, и я тут только начала понимать, ах, какой у меня, оказывается, вот отец, и вообще, какой он, оказывается, необыкновенный человек. Однажды в детстве у нас была такая история. Мы ехали на машине, где-то папа увидел драку, он тут же остановил машину и побежал разнимать. Многие хотели, чтобы он жил материально лучше, какие-то условия, все говорят, ну вот ты пойдешь, ты попросишь, тебе все сделают. И он действительно ходил, просил, но не за себя, за других. А себе он оставлял возможность сказать, что ему, в общем-то, ничего особенного было не нужно. И как-то уже вспоминая его после смерти, один из его лучших друзей, во всяком случае, старинных друзей, сказал, что, наверное, это один из признаков величия. Когда человек, имея возможность что-то взять, что-то попросить, что-то взять по праву, при том невероятном почитании, которое было и в нашей стране, в Советском Союзе, особенно за рубежом, особенно в Германии, он оставался абсолютно самодостаточным человеком. Ему от жизни нужна была именно сама жизнь, а не какие-то материальные, скажем, блага. В семье вспоминают и такой эпизод. У Михаила Петровича угнали автомобиль. А уж как он за ним ухаживал, из гаража не вылезал. Знакомые подшучивали. Гонщики-то они ведь разные бывают. Росла семья Девятаевых. Всех внуков из роддома сразу привозили в родительский дом, показать деду. Жизнь щедро воздавала за прошлые тяготы и обиды. Открытость миру Девятаева поражала всех, кто знал легендарного летчика. Когда я училась в школе, я была в пионерском отряде, который носил имя Михаила Петровича Девятаева. Для меня он был героем, который из учебника. Я даже представить себе могла, где-то недалеко в городе Казани живет именно этот герой. И когда я вошла в эту семью, меня самое главное восхитило и восхищает, и вспоминаю с таким удовольствием его характере. Первые его слова, когда он приехал в нашу деревню, он сказал: «Я тоже от земли». И, конечно, потом я уже убеждалась не раз, когда он приезжал в нашу деревню, где ни одна бабушка не знает русского языка. Как он общался с ними, для меня это была загадка. Он всегда приезжал на Сабантуй, ждал эти праздники, любил природу нашу, любил людей. Но популярность мужа осложняла покой Фаузии Хайрулловны. Мама до последнего дня, она его очень ревновала. Даже, смешно сказать, она и сейчас вспоминает об этом. Я говорю: мама, я говорю, что ты сейчас переживаешь? Вот. Так что... Ну, знаете, они, конечно, по-настоящему любили друг друга. Мне кажется, что между ними было всегда какое-то соперничество. А
соперничество в том смысле, что они хотели сделать друг другу лучше, но каждый на это смотрел по-своему, что такое лучше и как. Мама действительно внешне очень энергичный человек, а внутренне очень сильный человек, а папа внешне всегда был спокоен. И вот два сильных характера – это очень непросто вообще на самом деле. Но мы, дети, видели всегда родителей вместе, и никогда не было такого, чтобы мнение отца подвергалось сомнению. Ну, а если мама принимала какое-то решение, то папа его всегда поддерживал. Вот тут уж не было никаких противоречий. Когда-то молодыми Фаузия и Михаил переплывали Волгу. Девушка старалась не отставать и не уступать сильному парню. И вот уже пошел новый круг их жизни. И одному из них придется сойти первому. Было видно, как мама с папой тянутся к другу. Они просто не могли без друг друга. И когда последние дни я был в палате у отца, постоянно рядом с ним, он все время повторял одно: Фая, Фая, Хачук, Фая. Вот. Наверное, есть независимые какие-то силы, которые именно сталкивают людей. Вот говорят, две половинки. Эти были те две половинки, которые именно должны были встретиться, прожить такую жизнь замечательную, которую не только они прожили, они оставили пример нам. Видимо, их аура любви с Божьей помощью перешла в мою семью. Я благодарю Бога за это. Любовь земная. Она требует от нас терпения, мудрости, веры. Если, пройдя все испытания, посланные судьбой, ее удается сберечь, она окрыляет душу человека. Он идет, мама, подходит ко мне. Я делаю вид, что я сплю. Он, значит, одеялом меня закрывает. Потом еще посмотрит. Халаты теплые, значит, еще. Тащит от мои халаты, на ноги кладет. У меня это вот счастье. Вот я вот сейчас я как вспоминаю, откровенно говорю. Таких мужей ни у кого не было. Я больше ничего не могу сказать.